И мы хотим вам представить и нашего гостя, это москвич Александр Гелевич. Добрый день. Добрый день. Вы приехали в Кременчук из Москвы, из... у вас здесь родственники. Да. Часто приезжаете? Ну, раз в год, два раза в год обязательно. Александр Гелевич, вопрос тогда сразу к вам. Кому на Руси жить хорошо? Правящему классу я так думаю. Вот о, о чем хотелось бы поговорить. Только что мы рассказывали о том, что в Крыму в Крым приезжают россияне для того, чтобы купить продукты. Продукты купить, да. И почему? Потому что здесь намного они ниже по цене. Да. Вот как вы замечаете? Большая разница, действительно? Вы знаете, разница большая. Вот вот сейчас я приехал, да, вот. Буквально неделю назад, да? Меньше недели назад сюда. Я бы сказал, что здесь цены выросли тоже. Uh -huh. А раньше-то вот было, вот осенью я здесь был, в октябре-ноябре, да, цены были очень низкие. По сравнению с российскими ценами, это, конечно, небо и земля. Uh -huh. вот. вот на что не важно, На весь ассортимент продуктов, на лекарства, что очень важно для пожилых людей, да? Вот у нас лекарства очень дорого. У нас идешь в магазин, предположим, цены растут через день, через так, каждые два дня, каждые три дня, ценники меняются. А коммунальные услуги? Насколько, коммунальные услуги, для... да, вот, Бастера. вы знаете, я пенсионер, угу. значит, пенсия у меня 14 тысяч там, с небольшим, да. За коммунальные услуги я плачу где-то, ну, около 5 тысяч. Это большая квартира? У меня трехкомнатная. Ну, угу. вы пользуетесь льготами? при оплате за коммунальные Никаких льгот нет, нет нету для пенсионеров? Нет, да? нет. И вот на 9 тысяч я должен жить, значит, и купить лекарства, и продукты, и так сказать, все остальное. А скажите, пожалуйста, вот в прошлом году очень часто главный санитарный врач России предъявлял претензии к качеству украинских товаров, сырам. Ну, так вы так вы вот вы когда приезжаете, как вам нравится наш... Я, вы знаете, я всем говорю, всем буквально вот своим знакомым, друзьям, родственникам, да, вот приезжаю когда домой тут, ну, что качество продуктов на Украине, ну то есть не просто многократно, я не знаю, ну действительно это продукты настоящие. Взять молочную продукцию, да, взять э, мясную вот, э, продукцию, да. Я отсюда даже не уезжаю без кременчугской колбасы. У нас нет. У нас тысячу фирм выпускает там и импортные и отечественные, но вот такой колбасы нет. Александр Ильич, я не могу не задать этот вопрос. Вот как возродственники отпустили? Ой, вы знаете. Бандеровца много увидели в Кременчуге. Вы знаете, это история, конечно. Значит, я три раза брал билет, три раза его сдавал. И вот последний раз просто решил, сказал, что что бы там ни было, как бы оно там ни было, я поеду. Я пожилой человек, значит, ну и поехал. Ну что я здесь увидел? Вот что я здесь видел год назад, что я здесь видел полгода назад. Все так и осталось. Город чистый, люди спокойные, уравновешенные, доброжелательные, да. Магазины работают, э -э, так сказать. Весь ассортимент продуктов, который был вот год назад, он и сейчас присутствует, понимаете? Ну, ну Бендеровцев мы видели с невесткой одного, мальчик там лет, наверное, 7, на велосипеде с флагом. Вот это единственная моя встреча с Бендеровцами. Я надеюсь, когда вы приедете домой, то успокоите москвичей, своих родственников, друзей, что Безусловно. не всегда нужно верить тому, что в телевизоре Безусловно, говорят. понимаете, отсутствие информации, это, это вообще это катастрофа, я считаю. Я вот только, -только неделю назад был, прилетел из Израиля, вот. значит, как вы сами понимаете, там очень много выходцев с Украины, угу. и евреев, и украинцев, и вот когда мы с ними разговаривали, они просто в шоке. Они в шоке, они не поймут, в чем дело. При их информационных возможностях да, угу. они смотрят весь мир. Вот. Но с Россией, значит, информация идет однобокая, тенденциозная. Вот что такая ситуация. Спасибо вам большое, Александр Гельевич. Надеюсь, что подружимся опять. Я имею в виду народы Украины и России. Да, собственно говоря, народы не не ссорились, ссорятся да. правители. Да, ну вот вот вот. А у як, есть такая поговорка украинская. Паны бьются, а у хлопцев. Да, да, да. Речать". Это бабушка моя говорила. Паны дерутся, а у холопов да, да, будем надеяться, что все будет хорошо. Спасибо да. вам большое.